Перед тем, как начать просмотр, прослушайте краткое содержание. Админ поздно платил за хостинг сервера, и в скором времени сервер перестал работать. Наши герои Роберт и Нуб нашли новый сервер. А дальше смотрите сами. Ты понимаешь, какой это сервер? Какой? Это качественный сервер. Нам нужно купить небольшое пространство, чтобы утвердиться здесь. Все настолько серьезно? Да, но где нам найти деньги? Ну, не знаю. Может, нам продать вот эти алмазы? Откуда они у тебя? Там админ раздавал. Хороший сервер. Ладно, надо найти торговца с свободным жильем. Чем могу вам помочь? Нам нужно жилье, которое поможет утвердиться на этом сервере. И чтобы там был камин. Ну что ж, недавно один фермер продал свой дом и поле. Но это будет стоить 25 алмазов. Ну, у тебя сколько? Как раз 25. А там есть камин? Пох на камень, мы берем. Прекрасно. Он находится за городом, у развилки. Там рядом верфь и храм. Пошли, нечего терять время. Но камин... Вот это стоит своих денег. А камин у нас будет? Будет. Главное, помогай. Вау! Все-таки кто-то купил этот дом. Сколько у вас морковь стоит? Алмаз. Ладно. Дайте 10 моркови. Неплохой у вас дом. Вам бы еще камин, и было бы круто. Но... Пока!